Дождь пройдет, нас любит. Что там? Утро ясное. Солнце пройдет. Он будет вкусный? Да. Короче, чтобы вы знали, типа, минут 20 назад было вообще солнечно. Не было никакого дождя. Мы с Филей арендовали байки. Капец, вы только посмотрите на это чудеса. Эти чудеса. Филя сейчас будет учиться ездить на механике. So if you ride the night time slowly and low beam, high beam, you can see the front. So you know how to ride Vietnam, yeah? Right side Right side. and horn. Yeah. Но правда, пацаны, есть один минус. Very new. Это лифан. 5,544 kilometers. It's okay, when you have the bike, you will. Поймал птицу, бля. Как и белый ворона. Я готов. Все, погнали. Номер комнаты зацените. 4,20. Нет, нет. Это номер для скучных. 4,19. Да, у нас 4,20. Карточка, ключ открываем. Так, чувствую ковер, ковролин, мягонько. Что? У нас там готовили. Опять окно в ванну. Снимаем до сих пор? Да. Че, просто... О, у нас балкон есть, нихуя себе. Да, было бы повыше, было бы круто. Ну, с балконом ништяк, можем тут сидеть. Пан, шипан. Забрался на гору Фансипан или Фаншипан, еще его называют. Это самая верхняя точка, самая высокая точка Индокитая. Высота 3100 с лишним метров. Ну, дышится здесь вообще по-другому. Начинает голова кружиться сразу. И холодно. Сейчас Филя будет запускать дрон.
круто. Да? Пойдем к столбу к тому сходим. О, вон Будду видно. Фуникулера нет такого, да? Ну 3000 или 3000. А тогда поднимается больше будет. Ну там такая, это, гористая поверхность. Ну как реальная гора. А тут досечки. Ну да. А там сколько была высота? 2 с лишним? Ну я там себя наверху намного хуже чувствовал. Ну да. Круто, круто. Короче, есть риск остаться здесь на ночь, потому что последний фуникулер отъезжает через 5 минут, людей уже нету, только мы. Потому что... Что? Потому что, блядь, как всегда. Все, нет людей, вообще никого нет. Короче, последний в 6 часов. Последний кто? Самурай. Все, мы успели, короче, все нормально. Ну, короче, мы немного обломали кайф ребятам, вот, которые сзади меня сидят. Они бы были одни в кабинке, но так как мы с Филипп в последний момент сюда забежали, они такие, блядь, не будет романтики. Мы... Как нас теперь можно назвать? Обломщики?
чувак, красавец. Да, пойдем. Окей, thank you. Bye-bye. Пока. Пока, мопс. Короче, ехали мы и приехали вот в такую вот жопу. И нам сейчас надо по этим камням, короче, будет проехать. Пиздец, вы фокусники. Охуеть. Пизда! Короче, ситуация. Мы приехали к небольшому водопаду, но уровень воды здесь, он не маленький. И как бы если на том байке еще движка высоко находится, но на Ямахе она низкая. И мы боимся его замочить. Не знаю, что делать. Ну реально очень глубоко, если вот тут вот ехать. Но красиво. Короче, будем надеяться, что наши байки не сломаются, потому что если они сломаются, мы находимся хер пойми где вообще, в каких-то джунглях. Как всегда. Ну и что? Понесли.
Недалеко от этого водопада, где мы переправлялись, есть еще один, вот там. И мы сейчас пойдем туда купаться. Но чтобы туда пойти, надо идти как-то по воде, наверное. Почему? Ну типа, я думаю, туда вообще никто не ходит купаться, только мы. Дикая природа, вода чистейшая, просто. Бой. Нам надо вот так вот было идти. Ну, мне так кажется. Это место официально называю перевалом Репьях-Шабельник. Шабельник-Репьях. Так оно уже ведь на Google карте. Перевал. Вы понимаете, да, какая здесь дорога? Смотрите, вот водопады. Вот там вот мы проезжали. Так, хоп-хоп, наверх. Сейчас еще туда, дальше, выше. Ну, тут капец обрыв. Зато красиво.
Короче, вот это дети выходят из школы. Там где-то школа находится дальше по дороге. И потом они разбредаются в разные стороны, кто налево, кто направо. И их дома находятся очень далеко. Они могут идти просто километрами пешком или ехать на велике, таскать их в горку или с горки. Короче, тяга к знаниям в таком месте, она на вес золота, мне кажется. Bye-bye. Hello, goodbye. Hello, goodbye. Hello, goodbye. Отчаянный парень. Короче, дорогу размыло так, что хрен проедешь. Я смог проехать, Филя вряд ли, тут глубоко, очень глубоко. Что делать будем, Филя? А? Что делать будем? Тут должна быть смешная шутка. Короче, мы не знаем, что делать, потому что он может стукануть по пути, у него может быть гидроудар, так как двигатель очень низко расположен. И есть два варианта: либо его катить заглушенным, либо ждать, пока утихнет вода. Я не знаю. После речки мы встретились с оползнем. Отлично! Тут шутить не надо.